12 июля в живописном агротуристическом комплексе Хороденский маёнток Коробчицы прошло одно из самых ярких событий лета – праздник Купала-фест-25, организованный открытым акционерным обществом «Гродненский мясокомбинат». Жители Гродненщины попали в настоящую сказку с веселыми героями, вкусной едой, доброй музыкой и ощущением, что время тут замедляется. Первые гости начали собираться уже к полудню. Встречали их сказочные персонажи – колоритные, веселые и, как оказалось, очень даже дружелюбные. Баба-Яга и Кощей тут не пугали, а знакомили детей с купальскими традициями и водили с ними хороводы. Смех ребят, довольные лица родителей. Уже вначале было понятно, что праздник всем по душе. Сегодня агротуристический комплекс Коробчицы открыл свои двери для гостей. Для чего? Для того, чтобы встретить широко и весело купалье. Для юных гостей была приготовлена игровая развлекательная программа. Позже каждый желающий смог прокатиться с ветерком. Мы поговорили с гостем праздника сразу после его водной прогулки. Мне очень понравился этот праздник. Очень вкусная еда, особенно чебуреки. Вот это самое вкусное. Также вот эта лодка. Мы очень быстро катались, очень весело и реактивно. Правда, немножко намок, но это не так важно. Вода на самом деле теплая, сейчас лето, погода прекрасная, дождя нет. Немножко облачно, но переменно. Все отлично. Пока одни участвовали в конкурсах, другие учились плести венки из живых цветов, ветвей ивы и березы на мастер-классах. Несмотря на то, что все использовали для плетения одни и те же материалы, у каждого получался свой, совершенно неповторимый венок. А вот на малой сцене парка проводили творческий мастер-класс по народным песням. Артисты в ярких традиционных костюмах исполняли музыкальные композиции. Участники мастер-класса не только слушали, но и подпевали, наполняя пространство духом купальской ночи. В воздухе витал запах свежей листвы, и было ощущение, что попал не просто на праздник, а в уютную деревушку, где все друг друга знают и улыбаются просто так. Ближе к озеру гул, смех, визг и брызги. Это не дискотека началась раньше времени. Это МЧС устроили водную феерию. В этот жаркий июльский день вместе с пенным шоу это были, пожалуй, самые желанные аттракционы. Кроме того, работали интерактивные площадки, а свод и ГАИ. Юные гости праздника осваивали правила безопасности не по скучным лекциям, а с помощью веселых игр. Интерес в глазах ребят подтвердил, такой подход гораздо лучше помогает получить важные знания. Сегодня в рамках городского праздника Купала-фест нас пригласили в Городецкий маёнток Коробчицы, где для ребят мы организовали интерактивные площадки МЧС. Это различные игры, конкурсы, викторины, задания, благодаря которым ребята учатся основам безопасности жизнедеятельности, овладевают важными, наверное, навыками, которые, возможно, когда-нибудь, хотя нежелательно, конечно, пригодятся им в жизни, получают за это призы, подарки. Настоящая магия вкуса происходила на площадке дегустации продукции открытого акционерного общества «Гродненский мясокомбинат» и открытого акционерного общества «Молочный мир». На деревянных подносах колбасы разных сортов, шоколадные сырки, питьевые йогурты, сыр. В принципе, вкусно очень. Мне понравилось. Ну вот, у нее начинка очень хорошая. Нежная такая, не сильно жирненькая, ну очень вкусная. Под открытым небом работали и кафе Гродненского мясокомбината. Шашлык, сочные колбаски, горячие чебуреки. Запах разносился далеко за пределы площадок и приводил к прилавкам новых гостей. Кто-то перекусывал на ходу, кто-то устраивался за деревянными столиками, чтобы смаковать не спеша. К вечеру настроение становилось все более волшебным. Началась праздничная программа. Ну и как же обойтись без конкурсов? Один из самых веселых – доставать яблоки из таза с водой без помощи рук. Наклоняйся, ныряй и пробуй укусить. А в другом конкурсе участники наливали воду в подвешенную бутылку, не прикасаясь к ней руками. Побеждал тот, кто пролил меньше всего.
И вот кульминация праздника. Огромный костер на берегу озера зажгли под аплодисменты. Сначала гости водили у него хороводы, а позже, когда пламя стало меньше, прыгали через огонь, держась за руки. Искать папороть-ветку долго не пришлось. Лишь только объявили начало поиска, и тут как тут. Молодая девушка стояла с ней в руках. Окружили счастливицу со всех сторон. Каждый хотел прикоснуться к мифическому цветку, чтобы загадать свои самые сокровенные желания. Ведь издревле верили: кто окунется в магию купалья, того ждет светлая судьба, и любая мечта сбудется. Настал момент, которого особенно ждали девушки. Они подошли к озеру и, затаив дыхание, одна за другой отпустили свои венки на воду. Каждый венок с желанием, с надеждой и с тайной мечтой уносило тихое течение. Праздник завершился концертом Сернова Бэнд, огненным шоу и, конечно, ночной дискотекой, в которой сплясал даже самый скромный гость.